Леонардо да Винчи. Итальянский художник и ученый, изобретатель, писатель, музыкант, один из крупнейших представителей искусства Высокого Возрождения. Ничто так не укрепляет авторитет, как молчание. Испытай один раз полет, и твои глаза навечно будут устремлены в небо. Однажды там побывав, на всю жизнь ты обречен тосковать о нем. Мудрость, дочь опыта. Всякая жизнь, хорошо прожитая, есть долгая жизнь. Слава в руках труда. Всяк, кто желает иметь верных друзей, должен быть добрым и терпимым, проявляя внимание к чужим нуждам. Почет и уважение добываются не силой, а великодушием и готовностью поделиться с нуждающимся последним куском. Только познавший себя может любить умудрено, только ему и дано вымерить труд по плечу. Истинная любовь сказывается в несчастье, как огонек, она тем ярче светит, чем темнее ночная мгла. Никогда не следует гнушаться добрым советом, особенно когда находишься в незнакомом месте. Приобретай в юности то, что с годами возместит тебе ущерб, причиненный старостью. И поняв, что пищей старости является мудрость, действуй в юности так, чтобы старость не осталась без пищи. Кто спорит, ссылаясь на авторитет, тот применяет не свой ум, а скорее память. Кто смиряет себя, те вознесены будут. Я послушен тебе, Господи, во-первых, во имя любви, которую я должен к тебе питать на разумном основании, а во-вторых, потому что ты умеешь сокращать и удлинять человеческую жизнь. Истинная любовь сказывается в несчастье, как огонек, она тем ярче светит, чем темнее ночная мгла. В числе глупцов есть некая секта, называемая лицемерами, которые беспрерывно учатся обманывать себя и других, но больше других, чем себя, а в действительности обманывают больше самих себя, чем других. Как теплая одежда защищает от стужи, так выдержка защищает от обиды. Умножай терпение и спокойствие духа, и обида, как бы горька она ни была, тебя не коснется. Даже самое маленькое из кошачьих – совершенство. Кто не ценит жизни, тот не достоин ее. Брак напоминает ситуацию, когда ты опускаешь руку в мешок со змеями в надежде вытащить оттуда угря. Чем совершеннее человек, тем глубже его любовь. Не увлекайтесь женщинами с тонкими и длинными ногами, худым телом, узким задом,
какими бы привлекательными они не были бы налицо. Такая женщина в постели подарит мало радости, зато многого потребует, ибо у нее ненасытная утроба. Следует остановить свой взор на женщине, крепко сложенной, но ниже среднего роста, с широким тазом и крупными бедрами. Печальная участь ожидает того, кто наделен талантом, но вместо того, чтобы развивать и совершенствовать свои способности, чрезмерно возносится и предается праздности и самолюбованию. Такой человек постепенно утрачивает ясность и остроту ума, становится косным, ленивым и обрастает ржавчиной невежества, разъедающей плоть и душу. Не надо желать невозможного. И сажей можно написать счастье. Полюбить можно лишь то, что знаешь. Критикуя, критикуй мнение, а не его автора. Поистине тот, кто не ценит жизнь, ее не заслуживает. Проси совета у того, кто умеет одерживать победы над самим собою. Железо ржавеет, не находя себе применения, стоячая вода гниет или на холоде замерзает, а ум человека, не находя себе применения, чахнет. Где умирает надежда, там возникает пустота. Если ты будешь один, ты будешь целиком принадлежать самому себе. Терпение служит защитой от ошибок, так что вы должны взращивать терпение в себе, и когда вы встретитесь с большими неприятностями, они будут бессильны навредить вам. Я нанес оскорбление Богу и человечеству, потому что не довел работу до нужного качества. Единственным критерием истины является опыт. Бездельника хлебом не корми, а дай порассуждать, да и в умении очернить других ему не откажешь. Он всегда готов найти оправдание собственной никчемности. Оскорбляя другого, ты не заботишься о самом себе. Научись сохранять здоровье, что тебе тем более удастся, чем более будешь беречься врачей. Осел готов сносить все тяготы и огорчения, а упрямым его величает всяк, кому самому недостает выдержки и терпения. В природе все мудро продумано и устроено, всяк должен заниматься своим делом, и в этой мудрости – высшая справедливость жизни. Кто хочет разбогатеть в течение дня, будет повешен в течение года. Кто может идти к источнику, не должен идти к кувшину. Тот, кто идет за кем-нибудь, никогда не придет первым. Не всегда хорошо то, что красиво.
И это я говорю для тех живописцев, которые так влюблены в красоту красок, что с большим сожалением придают им самые слабые и почти неощутимые тени, недооценивая их рельефности. В этой ошибке они подобны тем, кто употребляет красивые, но ничего не говорящие слова. Великие гении иногда добиваются большего, когда работают меньше. Работа над произведением искусства никогда не может быть закончена, а может быть только заброшена. Ничто нельзя ни любить, ни ненавидеть, прежде чем не имеешь об этом ясного представления. Всякое препятствие надо преодолевать упорством. Устрицы полностью раскрывают раковины в полнолуние. Краб, видя устрицу, кидает внутрь ее камешек или водоросль, так что устрица не может вновь сомкнуться и становится добычей краба. Таков удел тех, кто слишком много открывает рот и тем самым отдает себя на милость слушателя. Поистине всегда там, где недостает разумных доводов, их заменяет крик. Жалок тот ученик, который не превосходит своего учителя. Великие труды вознаградятся голодом, и жаждой, и тяготами, и ударами, и уколами, и ругательствами, и великими подлостями. Любое препятствие преодолевается настойчивостью. Простота – это высшая форма сложности. Природа так обо всем позаботилась, что повсюду ты находишь чему учиться. Противник, вскрывающий ваши ошибки, полезнее для вас, чем друг, желающий их скрыть. Противник, вскрывающий ваши ошибки, полезнее для вас, чем друг, желающий их скрыть. Кто не карает зла, тот способствует его свершению. Живопись – это поэзия, которую видят, а поэзия – это живопись, которую чувствуют. Как хорошо прожитый день дает спокойный сон, так с пользой прожитая жизнь дает спокойную смерть. За сладкое приходится горько расплачиваться. Кто в страхе живет, тот от страха и погибнет. Когда ты один, тебе принадлежит все, когда с кем-то, только половина. Однажды вкусив полет, ты всегда будешь ходить по земле с глазами, обращенными к небу, ибо ты уже был там, и тебя неудержимо тянет туда вернуться. Леонардо да Винчи. Цитаты и афоризмы. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.